Сегодня, 12 января 2016 года, 18 часов 23 минуты на оперативный пункт оперативно координационного центра Главного управления государственных служб чрезвычайным ситуациям поступило сообщение о возгорании фитнес-клуба «Малибу» по адресу село Крыжанов, Катнепропетровская дорога, 139. По прибытию в подразделение было установлено, что здание полностью охвачено огнем. Была уже предварительно проведена эвакуация обслуживающим персоналом фитнес-клуба. Посетителей клуба сложность тушения пожара заключалась в том, что пожар быстро распространялся по деревянным конструкциям здания ангарного типа. Также вблизи припаркованные транспортные средства мешали непосредственно проникнуть в здание и застройка вокруг здания батискафа. В кратчайшие сроки пожар был ликвидирован, пожару был присвоен повышенный номер вызова. Пожар один из всего для тушения пожара. Привлекалось 4 единицы основной и 3 единицы специальной пожарной техники. На тушение пожара было подано 6 нетушащих стволов. В результате возгорания никто не пострадал, жертв также нет. Причина пожара, а также ущерб в настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями устанавливается. Начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации, главного управления государственной службы к чрезвычайным ситуациям в Одесской области, подполковник службы гражданской защиты Критский Александр Иванович.